Слава всем украинцам! Слава Украине! Слава! Большой вам праздничный привет от литовского всего народа, а также Санекшайского района. У нас был большой спор, кто поедет к вам. Ну, счастье выпало нам с Йозасом, так что очень мы рады вас здесь всех видеть. Много что увидели. Мы по-другому смотрели на вас, когда мы ходили по Майдану, когда нам все это рассказали и показали, что у вас было. Мы, как приедем, расскажем своему народу, я хочу поблагодарить вашему народу, когда вам было тяжело в 90-м году, вы нас поддержали. А теперь мы стараемся поддержать вас. Мы, конечно, в Евросоюзе нам легче теперь. Но надеюсь, как и ваш мир говорил, и все ваши мечты, наверное, тоже встать в Евросоюз. Корабль можно сказать, что это земля. Корабль можно быстро развернуть одну или в другую сторону, так же, как и землю. А здесь вверху есть ангелы. Что два ангела, это один, если можно сказать, литовский, а второй украинский. Чтобы они нас поддерживали и дай Бог всем счастья. Спасибо вам. Я хочу побажать такие сложный час всем на мужности, терпения и обовязково мудрости, чтобы каждый из нас верил, что мы, конечно, победим, что наша Украина будет независимой, что наш шлях, какие мы с вами выбрали, до Европы, он обязательно найближчим часом станет реальностью. У всех настроение теперь очень хорошее, несмотря на то, что у вас где-то может и теперь погибают люди или что, а, все-таки надо жить. Здесь это место, люди живут обычную жизнь и очень, очень приятно это видеть, конечно. И дай Бог вам всем здоровья.